ja siin siis jällegi jätkub ja samas ka lõpeb selle testsõidu neljanda osaga see päev. And in here is continuing and we ending that test riding day in here and with a four part and it's 26 May 2024 and somewhere around in the Tartu city, Estonia. Здесь у нас продолжается и также и кончается с этим четвертым частью. Это тестовая поездочка вокруг города Тарту, Эстонии и 26 мая 2024 года. И этот, как это сказать, этот IKX X20 или Сициба Импульзе X20 или Кунай MX25. Кто где их так называется. Так что все это по-разному. И данные... And let's ride more. Siit on vähemalt hea alustada sõitu, siin on lai tee. And here's a large side, it's in here. It's interesting, is it the video is working or not? Yes, video is working because it's a camera, it's like it's overheated. It's very warm, very, very warm. But I have a plastic cover and we are not moving. Yes, DJI Osmo Action is being very warm. Even if we are riding and being a wind, it's if I'm not using the crack file, but it's that means that crack file is if it's the camera is overheating, it's not turn off, and it was still working. I'm riding in the next day on 27 May and 28 May too is making a test rides. And 28 May I made it like in the nature and inside the forest is the gravel or the fields. System is not speeding up now, it's four assistant level and trying to get to a speed, it's like it's 28, all right, let's ride now. But it's real speed. But the real speed is 25 something. I'm just want to say that it's a, yes, it's a real speed, it's a 25 kilometers per hour. It's by GPS. И так уже было, что третий уровень на этой степени у ассистента. Уже не выдал больше скорости, чем 27, но это дисплей. На самом деле у меня степень здесь поставлен на 9, чтобы этот можно через эту программу здесь менять. И надо было переключать на этот четвертый степень, и тогда можно было получать и этот 28. And I need to turn the for assistant level. And after that only I can get this 28 kilometers per hour. Nii, üldiselt oli juba... Ma sõidan juba seda teed pidi juba nii tihti, nagu käiksin siia tööle juba. Ja jedu уже в этой дороге уже как часто, как будто бы уже куда-то сюда, как будто бы на работу хожу. Так, а хорошо, маленький подъемщик. Так, я слышал, вроде как квакование один момент было. Что такое квакование было, по-моему. Так, а где этот такой
откуда этот тик-тик-тик, что это тут сделает такое? Сзади, сзади, это все, это, да, этот, задняя сторона. Я думал, что впереди это все, этот вилка или что-то, нет, сзади. Так, воскресенье, этот... и работа не кипит. Вообще-то я тоже как-то несколько дней назад мимо ехал, я думал, что здесь человек 30, как муравейник такой. Такой, как ударный труд такой здесь. А здесь, издалека здесь так, как будто бы двигались, как будто бы со смерти посылают. И весной всегда этот лужа, все это, здесь этот под водой, и здесь этот луга, этот. Иногда как будто бы большое море, но некоторые... Видео тоже у меня есть, по-моему. Опять как-то я всякие тестовые поездки сделал. Так, скорость слишком маленькая. Я даже почувствую. По уже по звуку мотору я уже понимаю интенсивность, что он ни хрена не работает. And by the noise of the reduced motor, I'm heard you, it's if it's riding slowly or not. It's... And I'm not feeling that white lines in here. In ordinary bicycles, I'm jumping in here on well that lines. It's especially made it for that, to jump. But I'm not jumping in here, it's now. No, I'm feeling a little, but it's like it's not. I don't know. It's. But that is a feel, but it's not so strong. Yes, it's. In here is a freezing. Not only the paint. Так, все-таки слишком маленький скорость опять. Что-то я не думаю, что он 90 километров выдержит. Что это все-таки 25 ампер-час аккумулятор. И хреновым качеством элементами. Вот так приблизительно можно так на этот посмотреть. And in here we just, maybe we understand that in here it's that is in here it's only $25 capacity battery and with bad quality elements is made it. Так, я не помню уже, как каком языке я говорю, уже перепутаю, что этот, что да, 25 ампер сейчас этот батарейка и элементы плохого качества. Я думаю, что этот будет диагнозом этого батарейки. Ja ma arvan, et selle aku diagnoosiks saab olema, et on 25 ampertundi aku ja viletsad elementid. Ja seda kõike seda, et pidi olema tegelikult 35. Ma oleks pidanud sõitma rahulikult ära umbes 120 kilomeetrit. Ja seda ma umbes nagu hirmsasti, ma tegelikult nagu seda väga nagu lootsingi. И на самом деле, если было бы это 35 ампер, сейчас этот объем, этот аккумулятор, я бы ехал с этим 120 километров. И смеялся, и попукал, и все. На этот я вообще-то рассчитал. В общем-то такое. Что какой-то жалкий, ну хорошо, 80 километров, какой-то жалкий 80 километров, это все, это ерунда.
Нет, завтра надо сделать уже следующую тестовую поездку, и этот с моим этот, другим аккумулятором. И тогда все, все будет это понятно, что будет. И тот есть, тот поездка. Сумки ничего не снимаю из этого такого отсюда и от велосипеда этого. И так, и как он валялся, так и он валяется, этот тортик, или я не знаю, как он. Ничего не снимаю. Так, 28 еду, хорошо. И действительно, следующий день я сделаю на своем батарейке, что это 24 ампер, сейчас 48, вот и это мой минимум корпус, чтобы действительно сравнивать, какая разница. Потому что я все-таки думал, что мой аккумулятор лучше, чем здесь этом. Интересно, можно ли включать сюда этот 52 вольт этот аккумулятор, и чтобы этот контроллер не сгорел. Это было бы интересно знать, потому что теоретически я могу это сделать. Так, здесь маленький подъемщик. И скорость уменьшилась. Попробуем поднять. Поднялся. Хорошо. И не шлангуем, скажем так. Nii, ja ärme veame seanahka, proovime sõita ikkagi nagu selle kiirusega. Kurat, kas ta selle kardla tee otsani veab välja, see on siin samas kohe. Peaks olema ju kohe, kus see väikene tõus on ja kohe seal. И здесь интересно, здесь есть маленькая такое эта дорога, которая тоже дугом пойдет, называется этот кардла. Я люблю здесь тоже иногда ехать. Тут тестировать здесь что-то, потому что здесь этот тоже такое. И обычно здесь машины едет. И интересно, до этого угла едет или нет. Если он едет до этого, тогда я поворачиваю, или раньше он сдохнет, этот аккумулятор. Я тогда поворачиваю туда и еду по этой дороге кругом. То будет эстетичнее. Такое. Так, здесь где-то только 3-4 километра. Значит, то 90. Нет, до 90 он точно не подтягивает. 83. Google Maps, может быть, лучше показывает этот. Так, за деревьями так хорошо, прохладно ехать здесь. And it's in the under the shadows, it's so good to ride in here. It's not so much as a warming in here, it's И так мы уже понимаем, что на велосипедный дисплей, что одометр или сколько километров показывает, надеяться нельзя. Вообще врет сильно, слишком много, что с этим вообще никак. И причину не знаю. Я многого встречал или слышал такого, что на самом деле эти компьютеры или вообще эта система врет. А хотя ничего я не сменял, тут контроллеры, что... Итак, если где-то здесь он сдохнет, я по этой дороге, что там есть, я туда поверну. А если дальше едет, тогда надо... Все-таки надо ехать дальше по плану. And
И да, я, конечно, попробовал поставить. Так, интересно, так, можно 52 вольтом аккумулятором это вот прямо здесь соединить и ничего не сделать, там, табло или что-то такое, что ничего не случается? Например, этот Golden Motor, Golden Motor Pi 4.5, там без разницы, какой мотор или какой аккумулятор, 52 или 48. Все, сразу едет, никакой разницы нет. И нету такого, что боится, что этот контроллер сгорится. Я только этого боюсь, что этот контроллер сгорится. У меня есть запасной из контроллера, но что-то я не хочу этого проверить. Я смотрел, Виталий Носов сделал опять своим этим новым этот электроскутерами этот, он как раз там показывал, что там есть меню, и там меню можно менять этот на 36 и на 48, 52, 60, что-то и 70 вольт или такое. Вообще-то на этом СПАО можно было тоже поменять там 48 и 36 тоже. И я как-то там дисплей поменял этот, даже в одном поездке. Это была первая латышская поездка, как-то я обратно приехал. И я не понял, почему аккумулятор не пустеет. Я действительно немножко там и звонил этому специалисту там в Таллине и все такое, что это невозможно быть, что еду и аккумулятор, так, поворотник, еду и аккумулятор не пустеет. А как этот может быть такое? Что это было такое странноватое такое? Так, даже дальше тянет. Так, рассчитаем. Так, надо потом рассчитать, а сколько мы ехали. Так, мы ехали от 60 километров до 83. Так, что это 23 километра, что ли, ехали, как-то пропал. Это следующий только этот столбик. А почему один момент пропало этот 55 и сразу потом пропало... когда было 60. Как один момент такой быстро все это пропало. Так, скорость была маленькая, даже по звуку уже узнаю. Теперь опять 28. Хорошо, что есть этот такой постоянный такой газ, можно поставить такой. И рука здесь спокойно, все это хреновина внизу. Этот надо открутить еще там. Тогда еще получше будет. И вот рука здесь спокойно на тормозах сидит, ничего не мешает. В одном уровне все такое. Вот это видно все это. И катаемся так. Держимся на своем линии. Kraavides on veel ikkagi vett küll veel, me näeme. Ja võt praeguste ilmadega ja sellistest kraavidest asjadest tulevad sääsepoisid välja. И здесь мы видим еще были тут канавы, видно, что вода была еще хорошо стояла здесь. И вот с таких мест вот как раз сейчас, ну я говорю, где-то тут 26-27 градусов сегодня, не знаю даже пока. Вообще-то есть у меня мотоциклетный термометр, но почему-то я знаю, где это закрепление, но не найду сам этот термометр. Этот Harley Davidson термометр как раз сюда подходил бы такой, солидный такой. Вообще-то он странно показывает, в каком-то смысле странно, что дома без приставки, где он соединения нет, он 4 градуса ошибиться. Говорят, что это нормально, если на ставку или как этот где-то соединяется, он тогда будет нормально показывать, говорят так. Ну, посмотрим. Ну, я найду его этот, конечно, но...
я нашел и крутил. And we seen where somewhere is was a water, and now when it's very warm, it's maybe it's 26-27 degrees. It's in the street. It's mosquitoes are burned in here, born in here. It's not a burn, born in here. It's and in this year is so much is the mosquitoes. They are in the cities. It's too. If you're going to a garden and wants to do is something, but all you are around you is a flying mosquitoes. Nii, ja proovin kaamerat katsuda, mida kaamera teeb. Kurat, kaamera on ikkagi kuum. Ei täkka kaamera, et patet on porolono võimtsju kol. Siis jas jedim ja voostuhi eest, aga see on noon karjatsju. Tak, tak, tak. Skoro nada nada pavaratsju võtta, et naprava tuda. Ну, посмотрим. Неужели я тоже думал, что может быть вдруг то Ильматса туда едет этот? Но все-таки надеяться, чтобы он где-то там на природе едет, там 90 километров. Что-то слишком много этого надеяться. Но все-таки понятно, что этот не 35 ампер час аккумулятор, что этот 25 и все. И вот еще, если купить, например, из Алиэкспресса этот специально этот на 35 этот ампер этот аккумулятор, а что там на самом деле опять? Опять второй аккумулятор, что ли, будет 25, что ли? Что, без разницы, что ли? Вот так что, никакого, понятно, что такого... Так, а почему на скорость такой поменялось, такой маленький стал? А, ветер такой-то, ну давай. Что мы тут? Я даже слышал, что звук уже не тот. Что это тот самый может быть и все. По весу можно только определить, я говорю, этот по весу можно определить, насколько объем аккумулятора. Но элементы могут быть и не емкостные особые, как это там средние. И опять можно, может быть, обманывать. Может быть, у меня действительно вес будет какой-то... Попробую потом померить этот вес. Тогда этот, да, этот... Так-то все. Ну, сперва зарядусь, все, этот просто оставлю, поставлю этот зарядиться, все, этот... Что-то время без 10:02. Поставлю все-таки медленно зарядить пока. Не поставлю этот... я могу поставить еще и 8 ампер скорость, М6 могу поставить. Ну, поставлю обычный его, то сколько там, 3 было, по-моему. Я вчера даже этот измеритель, если я смотрел про это, что более-менее там быстро посмотрел, что это такое. Так, останавливать не буду, поворотники включаем. Так, и неторжественно едем через реку Ильматса, которая будет через 100 метров. And in here it's a small river, it's Ilmatsalu. And in here is a Borog Ilmatsalu. Yes, we are was in here and we are just must be remembered that. And what is happening? We can ride up, turn to a left, or we can ride through Ilmatsalu Borog and not ride up.
What's to do? I think that maybe it's yes, it's right up. 800 meter järel põhja vasakule. I mean that we, if you're not riding up, we are not wasting so much energy. If you're riding through Poro, I was think that. And is this можно ехать через поселок и не подняться сюда этот горку или ехать горку? Я все-таки насчет справедливости, что все-таки так, ну по-хитрому, да, или как-то так, можно да, так и так ехать. Но все-таки мне кажется, что чтобы было бы справедливее такое понять, здесь может быть да, равнина и аккумулятор может быть работать. А может быть я еду только там 5 метров наверх и все. Опа, все, трендык. А так я может быть еще тогда может быть так оно будет. Так. Здесь мы ехали, может быть, немножко меньше, чем может быть меньше, чем немножко меньше, чем 90 километров. Может быть. Я не уверен. Может быть, где-то так, но по Google Maps это, конечно, лучше этот понять. And here, в Абесайде, has a swimming place, how to do it. Is this этот место такое, it's a small, it's a country beach. We can say it, it's not, it's a beautiful sand beach, it's like it's a... Так, я хочу налево попасть. Так, помогаем здесь, не линяемся. Всегда помогали, and we are pedaling in, always in here, and we little helping. But it's bicycle not for... but it's bicycle, it's not for pedaling, absolutely. But other, the old bicycle was Bao. Yeah, it's in that's Bao was a little better to pedaling. But in here it's not, it's too, it's only for driving like in the driving like in a small moped or in the a small small motorbike or in the moped. It's not for pedaling. Так. Так, асфальт поменяется. Так, скорость слишком маленький была. Вот всегда говорит, что там внизу таком есть этот лес и такое, что обычно там прохладнее было. И вот как раз сегодня можно посмотреть на этот такой, что сегодня вроде особо этого нету же ветра. Воздух стоит в одном месте и может быть есть в таком месте, что там такое прохладнее. Вот как раз и проверим это. Ну вот сейчас он сам едет, конечно. Здесь это несправедливо. And he is riding itself. If I'm riding through a borough, it's reduced motor was be always was be working, but now it's not. And we can't know what is a real mileage. И так есть. Ну сейчас едем, этот как этот обман.
читинг. Это здесь такое, что мы, если мы ехали бы через поселок, тогда он все время мотор работал, а здесь ни хрена. Он просто так здесь. Tegelikult kui ma arutan, et seal metsa vahel võib jahedam olla, siis tegelikult tak, on... Masina. Interesna on meni nii viidjeti nii need. Siis seal paremalt poolt ja on mets maha. Ja pedaali katsajust. Tak, on viidjet meni naverna. Viidjet. Et metsa on sealt maha võetud ja sellepärast enam seda külm õhku ei ole. Ma korraga ei tabanud seda ära. Võibolla, et see mets on siit eespoolt no, paremalt poolt on. Paremalt poolt väiksemaks. Tak, aga mõssu ta tiersimse. Здесь лучше ехать. В 2019 году нет. Здесь нет. Здесь какое-то время еще здесь грунтовка была. Я не помню. Нет, в 2019 году здесь уже асфальт был. And in here is a through that is a forest. I'm talking about it's sometimes in feel in here it's not so warm. It's like it's a cold. Today we maybe understand something. Wind is not blowing. Maybe it's air is standing in somewhere in here, and maybe in here have a microclimate. And in here, maybe it's dew is a little colder, but we see now it. И так, может быть, действительно образовывается такое маленький микроклимат такой здесь. Посмотрим. Ja siin on alati olnud natuke jahedam selle koha peal, selle puude vahel, aga ja et nagu oleks oma väike mikrokliima. Ma olen korduvalt siit läbi sõitnud niiviisi mingite asjadega. Ja ma olen seda kogu aeg olen tunnetanud. Ja nüüd, kus veel tuul ei liigu, huvitava, kas on vahet või on liiga kuumaks läinud. Just kui seal kahtede puude vahel jõuame, et kas meil on... Muidugi üks asi on see, tegelikult oli niivisi. Siit on paremalt poolt mets maha võidud, no samam teeli. Vaat suuda see võrjesali lies. Da. And in here was a forest was cutting, in here was dew is a forest. And it's yes, it's a different. It's not so much in here, it's a wet forest. And yes, in here is not the difference. It's no, I'm not feeling nothing. It's not different. Да, сейчас интересный вопрос у меня, почему так быстро один момент пропала одно этот секция и только пропала, когда ехали только 5 километров. От 55 до 60 и сразу пропала она секция. Почему так быстро? А здесь мы уже вроде едем как-то по-другому и пока еще едем. Потому что по принципу они мы должны были потерять все секции уже давно. Но быстрее. Эта динамика была бы это другое. А мы здесь еще пока еще что-то даже едем. Так, ну почти 90 километров, наверное, ехали уже. Ну, значит, это все-таки 25 ампер час этот аккумулятор. Так, скорость маленький. Да, если был бы действительно 35 ампер час этот аккумулятор, тогда я еще где-то там ехал. А здесь я думаю, что я уже скоро уже
Paveronuat suudana Viljandiski Саше и катаюсь домой. И вот как раз есть возможность ехать один через эти через домов такой, который ну посмотрим. Просто надо запомнить эту дорогу, потому что он через так скорость пропала. Нет, тянет. Ни я кого-то скоро скирус ära, aga ikkagi venitab veel. Venitab küll aeglasemalt, ida pa medlennie, tak uveličivaemsja, poprovujem uveličivaemsja. Да. Еще мог еще поднять, еще пока еще тут 28. Дорога здесь поднимается потихоньку и по-длинному такое. And here is a road is rising all the time, it's a little... But yes, we need to make it again as a second test ride too with that batteries, what is in my batteries. And after that we can understand that is it that we have a big difference or not. Of course tomorrow's maybe it's Viva is another, maybe it's more windy. But it's still we need to understand. I'm turning 28 kilometers and road is rising all the times in here. It's and yes, I made that test drive with that my battery, what is 24 ampere hours and 48 volts, but wind was more or less. And it was a warmer, and it's too it was a very and very perfect see the farms fever. Of course it's at first with all that was invited in Soviet period it's like it's agro-gulag systems now it's yes it's I'm trying to found maybe it's have a pass to Ulila it's like it's interesting way was before the swamps. That was 2 years ago, but I'm not found. And I was in here, and I'm seeing what farms is it now. Electricity, it's like it's lost little, but it's working. 27. And it's a noise is a different, it's 28, but it's a little more. We not need to ride so fast. И здесь направо есть торфяные поля, и один какой-то 2 года назад пришел сюда велосипедом и думал, что может быть найти прямую дорогу туда, где этот Улила. Но я вроде не нашел. Люди говорят, что есть какая-то тропинка, это одна топографическая карта, что у меня тоже здесь есть. Что-то тоже, что-то такое. Тоже что-то такое есть, но... Но не знаю.
Вообще-то даже если ехать даже 1 километр, сейчас этот помедленнее, тогда, конечно, уже тоже есть разница, можно подальше ехать. Но все-таки хочется ехать легальным скоростью 25 километров в час. Но не, в таком смысле, чтобы не было проблем с этим милициями, полицейскими, такого, чтобы там поймали, типа, ха, вот тебе и штрафы. Вообще-то да. Дело в том, что оказывается, если я нарушаю, еду 25 километров и выше скорости, это значит, что я еду нерегистрированным моторным средстве. Вот так он, тогда они и так, если он может ехать 25 километров в час и выше, это считается, что нерегистрированное моторное средство без страховки и на такое, и все. Без страховки и без всего, и там многие тысячи евро сразу будет штрафы. Вот так. Как раз есть один этот homepage, ну это домашняя страница, есть такой Voltride, он занимается, продают эти, ну этот, как эти электросамокаты. И как раз в Ютубе было видео сделано, и они тоже объяснили, что даже нельзя так, чтобы таких скутеров даже продать, которые можно на нажиманием кнопки поменять этот ограничитель скорости и снимать этот, что так можно опять включать этот. Так что у нас было здесь отдельный ряд или нет? Тогда был все хорошо. Так, неужели дальше едем, что ли? Потому что скоро уже почти что 100 километров едем. Да нет, 100 километров, то 100 километров не подтягивает, это точно. Ну, посмотрим. Что-то трудновато верить, что он... Вообще-то я думал, что он уже с сталинским шоссе уже где-то там после этого Эмаевского моста, что он где-то там уже сдохнет скоро. Ожидал такого, но... А теперь и тоже едет почему-то. Так, не могу регулировать правильно скорость. Так, вроде есть. Так, 27 пошел. Это опять слишком медленно. Попробуем. Так, если мой аккумулятор завтра может отдать такое же проезд может сделать или так, слишком быстро пошел, но я не буду корректировать, уже трудно корректировать всего этого. Дело в том, что на старом велосипеде спал ехать с этим велосипедом, с этим аккумулятором, извините, 25 км в час. Так, я ехал. Здесь ветер шуганет, пусть шуганет, так и надо. Я ехал. Я Siin tuul kohe, я kohe võttis kiirus alla ka. И так сразу, как ветер шуганула, скорости тоже снизила. И я ехал тогда 94,6, ну, можно сказать, что 95. Ну, или 94. Я пересмотрел этот, да. Так, теперь 28, хорошо. Тогда я полностью потерял все столбики. И, ну, 94, можно так сказать. Is it really is it working? Kurat, kas tõesti see piimapukindus veel töötab? No. Mis asi seal on nii? Nüüd on kiirus natuke liiga väike. No, tot день было больше ветра.
гораздо больше было. Этот было чрезвычайно такое необычное, безветренные погоды, и следующий день, всё, и после этого все такое. Так что едет. Здесь... А почему? Здесь слишком очень идеальные условия, чересчур идеальные. И это тоже влияет довольно много, даже может быть даже 10-15 километров, если там есть обычное такое, такое ветра, ты можешь ехать не 100, а только 85. Так, если поверну газ, электрогаз слишком много, он не едет. Он едет на скорости 26-28 и поставил на этот пятый уровень этот. Здесь нет смысла, наверное, больше замучить. Так, освобождаю этот электрогаз. Так, освобождаю этот электрогаз здесь. И теперь вручную попробуем ехать с электрогазом. And now it we are riding by the hands. Is it working? No, it's too slow. It's too slow. It's not a good idea to ride more. And I'm stopping in here, and we're chasing a battery and watching what was in here. And it must be a little less than 100 kilometers. And it's in here, it's a bus stop, and in here is a code to understand by the bus stop. Is it's code to understand it's we have a landmark, we have a good landmark in here. Итак, дисплей показывает маленький этот 373, и начинали ехать было 253. По велосипедным дисплеям мы ехали 120 километров. Да, что-то я этого никак не поверю. Так, а здесь показывает 101 километров. 100. Ja siin näitab, et on sõidetud 101 kilometrit ja sõidetud on 5 tundi ja 18 minutit ja seistud on 57 minutit, tehti 1 tund. Is this 101 kilometr, siiehali. Petsasofi 18 minut jehali. I pidisjad 7 minut stajali. And it's in here, the riding is 101 kilometers are rided. Riding time is now it's 5 hours and 19 minutes and stopping is 58 minutes it's now. All right, in here we are ending that. And it's... I'm turn off that camera too or it's overheating. Nii, ja valin tagumise aku peale, jäädvustame selle olukorra ka. Kus juures kell on praegu 14.23 on kell. Et tegelikuses me jõudsime selle sama vahemiku, mis me sõitsime eile. Eile ma alustasin ju tund aega hiljem sõitmist, aga ikkagi ma ei suutsin enam-vähem selle vahema kuidagi kiiremini ära sõita. Ju siis ma peatusin kauem, muidugi tanklad, ja muidugi ma peatusin eile kauem. And in yesterday, yes I'm riding that moment is a, no, that distance is a little more faster. But yes, I'm fast yesterday, or another days, not yesterday, two or three days ago, I was everywhere, I was stopping, and yes, I'm wasting very, very much time. And now we ride back and we made this a little fun drive too.
riding by a little gravel roads. Итак, вчера это действительно я сделал этот тот самый почти 100 километров гораздо медленнее, но я много стоял вчера, так я хочу через дорогу так пойти отсюда. Да. Все. И так что едем немножко через грунтовок тоже. Немножко так, чтобы я не хочу по этим виляндским дорогам уже обратно поехать и попасть на этот круговую дорогу туда. И еду мануальным электрогазе, это что рукой уберу стоит. And now I'm riding like it's a manual electric throttle. And it's yes. And now we're riding back and we understand with how much it's riding. Strange it, I have it. I'm very little surprised about that. It's how it's if you was riding 55 kilometers, we lost the second section. And if you was riding 60 kilometers, only 5 kilometers, we lost again one section. How it's we can lost it so quickly? It's, and for me it's very strange. It's, And it's still it's strange and mystic and I can't understand that why it's better it's work and somewhere in the other we're riding that how do you explain it if you are riding the more it's the sections lost in CS not log what is strange. Kas see on butafooria või mingi päris asjad, ma ei ole ikka aru saanud. Ja tõsi, põrni ei panema, et tam butafooria siis na etam ideeta transse etat Malakovis, siis to tam viesti, ja nii hotel bõi vastanavlivat vaša rasjatsa tuda. И мы повернём опред, а сразу отсюда уже обратно и едем через грунтовочные дороги. А через этот грунтовочные дороги, ох, так скорость уже. А через этот грунтовочные дороги, этот круиз-контролем, так сказать, что да и не едешь там, этот надо там надо другое. Давно уже на грунтовках не ехал вообще, ну так скажем, так чтобы вообще, что уже. А он сейчас велосипед такой перезагруженный и как раз грунтовочки сухие, все должен очень скользить и просто надо посмотреть, как он, как этот велосипед, как я вообще чувствую этот, как он едет. And now we are turned to the left and we are riding to a gravel road. And that gravel road is very dry it is now. And it must be a slippery. And it's all it's like it's you understand like the we like a rolling on the stones, it's like it's a small, it's and the gravel it's. And I want to understand it's how it's now it's bicycle it's heavy weight loaded it's all and it's how it's not moving on the gravel. Так.
Поворотник включаем. Так, что же облака здесь такие образовались? And it's strange clouds in here. It's maybe it's really it's being a thunderstorm. And absorbers working in that is normally. In here have stones and it's a vibration, but it's normal to ride. Yes, it's a little slower than 25 kilometers per hour, but it's acceptable. Здесь неровный грунт. Здесь видно и камней много. Недавно здесь был, наверное, этот крейдер. Ну, посмотрим. Ну, нельзя Какой-то ну, так, я хочу на верхний край ехать. Это так. Действительно, здесь вот скользит. Да, но едет. Ну, нельзя забывать, что амортизаторы... Здесь недавно крейдер ехал, значит. То амортизаторы передний, задний заменено, и они уже лучше. Да, вибрация есть. Обычным велосипедом здесь ехать, этот было бы вообще нехорошо здесь было бы ехать. Так. Действительно, открытого такого щебенки довольно много здесь. Ну да, здесь крейдер, наверное, недавно ехал. Я не сказал, что для грунтовки, если велосипед тяжелый, это самый лучший вариант. Ну, все-таки, конечно, лучше, чем моим другим старым велосипедом. Я бы здесь бы с ума сходил бы. Здесь я сейчас 15-13 километров в час только ехал, и все. Я вана jalgrattaga ma sõidaksin siin 13-15 километров в tunnis praegu, sest ta on ka raske. Vot see ongi see asi, et ta on raske ja sellepärast kõik need asjad, kõik need kruusad ja kivid ja pind on, aluspind on nagu konarlik. Ja sellepärast on seda hästi on tunda. Ja kui inimesed sõidavad tavalise jalgrattaga, mis on kerged, siis nad võibolla ei tunnetagi üldse seda asja, et seal midagi on. Ja jalgratas on nii raske, et ta võtab ise isegi sellisest väikesest mäest alla sõites, isegi võtab hoo sisse. Ja siin isegi kruusa peal hoiab ka hoogu sees. No, no da, на грунтовке можно ехать тоже с этим. Но ну, едем же, то есть 25 где-то, ну так. Ну один день я еду этот лесные дороги, и там больше песка. Нехорошо здесь, конечно, ехать. И наклон еще здесь.
такой странный, как-то виньет. Но на самом деле наклон на дороге и вот тянет сюда вниз. И там песок с грунтовкой, и там скользился. Велосипед очень тяжело. Задний аккумулятор и сумки, да нет, и все такое. Я не право, не поворачиваю, я поворачиваю все-таки. Еду дальше и потом поворачиваю налево. Huvitav on see, et maante peal seisin ja ei olnud üldse tuult, ei olnud. Ja siin on tuul. Интересно так, что шоссе стоял и ветер не было. А здесь есть. Да нет, если я еду, есть ветер тоже. Ну что-то такое. Расход электричества, конечно, вот на таком грунтовке ехать, это вообще другое уже. Этот, конечно, это другое. Ja elektrikulu on muidugi selliste teede peal on sõita on muidugi palju suurem on. Kurat, hakkavadki vihma tulema või? Ja neželi, što oli torst budet, ja vižu, što tam уже какие-то такие образуются такие облака уже такое. And we have changed it. It's the first forecast backup sorters. And by that it's due, it's a ride. It's a little more comfortable. And it's a riding. Yes, it's a bed. But it's still I'm riding in one day in the sand and the gravel. А мы хотим ехать куда-то прямо, по-моему, надо было ехать. And так it's что-то. And it's due as a slippery. It's like. Да, там тоже облака уже какие-то такие. Так, а мы сюда. And the bicycle, yes, it's a very heavy weight. Ну вот здесь отличная грунтовка вот такой велосипеда. And that's a gravel road, it's a perfect for that bicycle. Ja вот sellise väga, kus ei ole lahtist seda kivi ja kruusa ja sellist asja, aga on lihtsalt konarlik, siis sellega on siin tõesti praegu hea sõita. Aga millest ma puudust tunnen puudust, et nupule vajutusega võiks kõik kuidas on võimalik peale panna püsikiirus, sest siin natuke raske on sellise mehaanilise püsikiirusega siin sõita, aga mis veel, ma ei tea, ma ei ole võibolla harjunud, aga ma ütleksin, et mul on käsi juba väsinud. И да, я сказал, что уже так, рука неужели будет, дождь, что ли? Что рука устает. Наверное, успеваем перед этим. Где-то говорили, что 3 часа. Или Ventuskai показывал, что где-то 3 часа может быть здесь образоваться облака такие. И как раз уже время скоро, уже 3 часа. And it's a Ventuskai, I'm watching in the morning. How it's moving, it's a clouds or rains or whatever. And it shows, yes, it's like it's a 3 o'clock, 3 p.m. It's maybe in that region, it's maybe it's being a thunderstorm. And yes, it's a clock, it's after the half hour, it's a little less, after the 20 minutes, it's being 3 o'clock, and in the forward, we're seeing it's
Something is strange. Ja kuradi imelik on küll, lased käe, lased gaasi pealt ära ja tahad midagi sügada või midagi ja mingid putukad tahad siin näo pealt ära ajada ja kohe ja kohe juhtus see, et pööra järgmisest parema ja juhtus kohe see, et kuradi hoog jäi maha kohe. Я даже трудно представлять, если надо ехать 100 километров и все этот мануальный электрогазовать и все такое держать, это да. Tegelikult me keerame siit hoopis vasakule, me ei keera, ta tahab mind Viljandi maanteele ajada, aga mina ei taha Viljandi maante ringteede pealt sõita. И всякое там это в Виляндиске шоссе этот круговая дорога, я не хочу по этой круговой дороге ехать туда попасть. Этот психтом, это все, это круговая дороги. Я отсюда налево пойду в это. Это нормальная круговая дорога. И пропадет всякое наслаждение, веселье из этого поездки, такой отдых. Если тебе все время надо крутить. Да, много щебенки здесь такого, открытое, ну такой песок здесь. Я еду один день. Странно, что зеркало двигается. Что-то я раньше этого не заметил. Надо его... Надо 20... его... Дома буду. Надо. С вибрациями, значит, он... Начинается подвигаться немножко. And with vibration, it's a mirror is a moving thing here. And in the home I need to do something. Итак, закрепить надо или что мы там. Раньше была здесь дорога, которая перешел налево направо. Было хорошее, очень хорошее такое, твердое такое грунтовка была, без всяких камней или что-то такое. А вот сейчас тоже, вот как этот, на подшипниках здесь вот катается вот такое. Ja siin oleks nagu kuulaagrite peal selline sõidaks nagu. Nii, aga meie keerame hoopis vasakule. Kuratega vist on viimane aeg koju ka jõuda. Ida последнее время уже домой попасть видно, что это там. Так. Что здесь не слышно ничего? Так, что тут? Ну вот здесь прошлые годы были тоже отличная дорога была. And in Vave years in the was too it's a perfect way was in here. It's, perfect gravel roads, I mean that. If everywhere was be same gravel roads. И если везде вот такие дороги были, вот этот грунтовочная дорога, как здесь этот, все этот. Про этих тоже можно бы вечно ехать. Так, я не помню, надо мне направо повернуть или ехать еще прямо. Я уже, по-моему, уже полтора года здесь на этих дорогах здесь не катался вроде. Здесь тоже я же делал, да, этот тестовые поездки сделал. Даже год назад, да, этот сделал где-то и полтора года, да, этот с другим велосипедом. Тогда я вроде хорошо вспомнил все эти дороги, так. Здесь где-то были солнечные панели,
Итак, как мне лучше ехать, этот направо ехать или ехать туда вперед? В 28 мая мне удается по-настоящим лесным дорогам, где тоже такое грунтовки, ну нормальные такие. И съехал с этим круиз-контролем, этим как этими с духовными скрепами, путинские с духовными скрепами, вот такой этот нажим, или как, я не знаю, как по-русски нажим, или как, с этим ехал. Можно, да, тоже ехать, если не надо все время где-то там особо тормозить. А так в городе нехорошо ехать. Ну, здесь можно было ехать тоже с этим. А если специально попробовал, насколько этот можно держать этот электрогаз. Надо крутить немножко этот зеркало. И рука устает. У меня ключи все с собой есть, но я попробую сейчас сперва так отсюда повернуть направо домой. Или... Если держать руки все время под напряжением, длинные километры, ну, отсюда. Да. А если ты все время электрогазуешь? Здесь этот озеро будет впереди, и мы увидим, много народу здесь уже или нет. А если все время потихоньку электрогазовать и все такое, тогда вроде рука не устает. А и тут этот аттракцион, едешь? Этот водяной, этот, как этот называется, этот водяной лыжам, этот с тросиком. А если постоянно едешь длинные километры и надо одному скорости держать руку, это неприятно. А если да, этот где-то тут, там поворачиваешься, там что-то так газуешь, перегазуешь, что-то такое, ну тогда-то нет. Я тоже этот попробовал специально даже потом. Что, ну это другое дело. А если все, длинные километры, едешь, и тебе надо держать один скорость. И рукой держать этот электрогаз, уже привык все это ехать, эти целыми часами ехать, держит этот круиз-контролем, этот такой, этот скрепым путинским, духовным. И все. Так, сегодня уже, по-моему, 883 день войны, да, наверное, уже. 823, хотел сказать. И как эта земля, этот Путин вообще этот еще держит и все этих других негодяев, даже не знаю. Я все-таки жду, что какое-то время будет перелом, и все, этот Путин понимает, что все, надо обмотать все эти, и все это, и уходит. Понимает, что ему надо держать свою власть, и что в один момент он потеряет все свои солдатики и все такое. Видео, что есть из фронта, действительно, это советские солдаты с кучами погибают. И Путину все это все равно. Главное ему, чтобы держать этот свой власть и все. И если слышат даже облики оттуда, этот, что советские власти сделают украинскими военными пленными, да это все, это чудовищно. Они этот, как этот, это как немецкий концлагерь попали. Русские уходят, такие толстые из лица, все такие килограммы собрали в хорошем здоровье. А потом сразу начинают говорить, что их мучили и кормить не дали. А все такие здоровые, хоть этот космонавтом стань сразу же.
Так, а что сегодня? А, здесь видим ветер. И здесь мы видим волны. And here we see the waves and we see the direction. It's very well we understand what is the direction. Is a wind. Water attraction is not working. Is it somebody is a beaching in here? Итак, летничает кто-то здесь или нет? Да есть полное, все. Летничный сезон открывался этот полностью. And the summering season is, yes, it was, it's a fully opening. Ordinary, it's maybe it's a beginning in the middle of June or the normally in the first period of June. But now, yes, it's very warm weather. It's never was it. И вот эти, вот этот белое, что сейчас летает, одуванчик или как называется на русский, желтый цветок такой. У нас на эстонском языке прямой перевод этот масляное масло. И цветок. Этот масло, что ты мажешь этот, на бутерброд. И... Ну, одуванчик, наверное. Или нет? Не знаю даже. Ну, хорошо. И они начинают, обычно они выявляются только из земли. Этот период. Этот последний неделю мая. Где-то так. А здесь все, уже конец, уже все, их нет уже. Мы видим этот, только этот, как этот белый пыль, и семена остались только. А этих самих, этих цветов, мы уже не видим здесь. Так, так, так. Здесь вообще-то можно включать этот постоянную скорость. Было бы неплохо вообще-то. Вот тут и не есть с этими путинскими духовными скрепами. Такое дело, что... Нарушаем немножко где-то тут 2 км в час, потому что сейчас он где-то... 20, ну теперь, ну там 27-28, если 31, я помню этот. Что все время надо их поставить, убрать, поставить. Ну не 31 не едет, он, я говорю, что он едет этот. Если 30 показывает, тогда было 27. И мне просто лень было заниматься, я знаю это. Надо сумку слазить и остановиться. И с этим велосипедом и действительно чувствуется все по-другому. Как будто бы ты едешь очень медленно. And yes, if you are riding in that bicycle, it's like it's your feeling, it's always that you're riding is very slow. Because it's your no feelings like it's different. It's like it's a small moped or in a small scooter in here. It's like it's and Лихопод он ел лаватут. И мясной магазин опять открытый. Странно. Я даже не знал. Говорят, что они закрывали какой-то в прошлом году. Уй, тут лихопод он ел лаватут. And I was very confused about that it's how less it's Uitav, work that better. Kas see on vihma või on see lihtsalt nii sama seal selline naljakas? And interesting, and is it we seeing in here the rain or it's And in the next day I made choose and next test drive with my own battery that is 24 ampere hours. And I want to understand it, how much I can ride with my batteries.
And all right, let's see days about that, no, the next day, and we see the results. And I can't, and I'm still not knows how much it's the main original battery's capacity. Is it 25, is it 30, or maybe it's 35 ampere hours capacity? I'm not absolutely not sure. And in here was comes to here to some strange ideas. One idea that is maybe it's somebody is buying that my X20 bicycle, and I'm trying to find or search is a new bike, and the different minds was in the head. И так, после этого поездки были действительно странные и разнообразные мысли, как я что я здесь сделал следующий день тоже, тестовая поездка на своем этом аккумуляторе, котором сзади. Я до сих пор не могу... Ja kui ei ole seda päikest, siis lõi kohe nagu sellise teise jaheduse. Või noh, tähendab, vaata, kui sõidad, siis on kohe tunda kõike teist moodi. И так как ты едешь и без такого солнца такого, чувствуешь все уже все это другое, как-то такое, так как будто бы прохладнее такое. И я до сих пор не понимаю, например, насколько этот главный батарейка. И да, рука бы очень бы устал бы. Устала бы, если держать этот. Электрогаз с рукой все время. Этот чересчур этот было бы этот трудно. Ну как-то так, что ты вот нету наслаждения. Вот по этой дороге здесь направо можно через Tamami. И вот сюда tuleb meelde, et selle tee otsa juures saab läbi majade välja sõita ja saab ka Viljandi maantee peal siia sõita. Et see on vist viimane tee ots ja huvitaval kombel, et nagu märja majade juurest ei saa, aga siin on ilusate nagu selliste normaalsete majade regioon või rajoon ja siit saab läbi sõita, autoga ei saa, aga no tegelikult võibolla saab ka, kui seal hästi ponnistada, aga jalakäija ja jalgrattur ja Ta on tegelikult nagu lai selline jalg, noh, nagu mittes jalakäija tee. Kui sa lükkad mootoratast või mingit rollerit lükkad käekõrval, siis sa võid sealt ka läbi minna. No ta, et mehaniitsiski etat variant nii sa siem karus. Я видал, что, например, новый этот Kuko Kirin F5 велосипед, электровелосипед. Nii, mis kell me täna pihta hakkasime, kell oli siis 9 vist, jah. Motor ja tukkur. Ja umbes, jah. Ja natukene seal esime juttu ja kell saab 3 minuti järjest 3. And after the 3 minutes it's being 3 p.m. Через 3 минут будет 15 часов. And we are riding somewhere in due, it's like it's in the 9 o'clock, and now we was in the road, or something is doing, it's like it's no, we can say that it's a 6 hour. И так можно сказать, что мы все-таки что-то сделали на улице 6 часов. И мотор тоже редукторный, но есть круиз-контроль так, и держится. Так, здесь нормальная круговая дорога. И держит будет... нормальную скорость. И сам видал этот Lux Wheels, показывал этот. Только что вчера вышел этот видео или позавчера. Я сегодня, ну я уже вчера видал, но сегодня утром так смотрел. Я... Рука устает уже держать этот электрогаз. And the... Very tired is a hand to hold in here, it's if you're riding a long period.
And it, yes, if you want to travel or trip with that, you need to do something to like it's that solution that I use it. Or it's not a it. If you need to hold all your times that with hand, it's not it's a fun or rest or trip or joy ride or fun ride or fun trip. It's a and again something is a flying. I want to hand in you something, and it's again I'm lost in the speed. And now it's again we're speeding up and we again it's we lost and we lost energy more when we need it. Здесь случается такое, что дороги такие мокрые, а я действительно думаю, что такое поливные машины. И привык еще с этими поворотниками, их так, они ход такой маленький, что сразу смотришь и непонятно, они включено, не включено или нейтрали или что. Так, пусть эта машина уедет, тогда мы будем. И таких поливных машин я уже с советского времени не видал. Да. Но они, по принципу, они, так оно по принципу они должны быть, но не советские, конечно. И мы можем демонстрировать здесь свои поворотники опять. And we can demonstrate my turn lights in here. It's... И я думаю, что ну, от жарки, что этот ну, не пылили обычные улицы, что полили этот здесь. А такой странно так выглядит. Сперва не понял, что этот все-таки маленький again... тоже был. I can use in here, it's my turn lights in here. В советское время было так, что если сухо было, поймаешь поливную машину на улице, один рубль даешь, и он поливает с этим поливным машином, поворачивает на твой сад и поливает весь свой сад, так что все утопится сразу. Вот так в советские времена мы сделали. Даешь один рубль. What's water in here? И они очень много заработали летом, кто на поливных машинах работали на улице. What's strange water in here? Ah, yes, something is a more. It's that. And here was a car with water moving or something. It's и это такой странный тут такое, все этот мокрый тут такое. Дело в том, что в каком-то месте очень сухо, и в каком-то месте такое. Вода есть или мокро. Это действительно такое, как будто при советское время поливная машина была. Ну такое, что ну, такое странно выглядело такое. Но на самом деле нет. Ja siin tundus mulle üks nagu meneaegne kastmisauto käinud, sest mõnes kohas on liiga märg, mõnes kohas mitte. Ja alles hiljem hakkasin aru saama, et kurat puude all tegelikult oli kuiv. И так я понял только тогда, когда под деревьями, когда я освоил этот участок и эту город, ну здесь уже через несколько сотен метров, и там я вижу, что под деревьями там сухо. И потом начинало сомневаться, а там сосед была на улице, ну там не улица, а саду было, я спрашивал быстро, и он говорил, да, маленький дождь был, но не выглядит как дождь. Stop in a bus station in here. Maybe it's, and watching it, is it, it I'm not, maybe I'm not heard, but it's incoming SMS, maybe. Because in here is an Airbnb is a package machines, and maybe we have a package from AliExpress or something. And by that I want to show a phone. No. Вообще-то мы его не мешали бы, но некрасиво.
У нас есть тут свой ряд, свой ряд. Тут воду попрыскали по улицам, вот что. Как раньше в советское время, такая машина ехала, наверное. И не такой, конечно. Давно таких уже не видал уже. And yes, in here is a special car is carrying to water to here. It's now again, let's show what how it's working. My turn lights, is it working? But it's not true. It's in here was not any special cars with water. It was it's a small and strange rain was in here. And in here it's fully wetty. And yes, in here was a car who is a. Вообще я уже не помню, как-то вот такого видал, что машина. Или здесь тоже было? Что это было? Вот под деревом вроде. Под деревом вроде сухое было или нет? Или это не машина? Здесь тоже было, что ли? Let's see, in here we understand it's in here is bigger trees and if we under the trees is more dry. Kuule, jõuduks, siin tuli vihma asja või? Ausalt või? Ja ma nägin juba, ja. Ja. Да, сосед говорит, что тоже было. And yes, the neighbor says it's not his water machines. It was in his, it's a small rain was in here. It's not much, but it's, yes. In Soviet period was a special tracks with waters and we're riding around if it was, it's a warm rivers. And they, I don't know how it's in English, and they send the water to a street. And for dust, that is a dust is not be not flying. At first it looks like it was old times is a back, but it's not, it was a rain. It's a, yes, it's a very strange, it looks like. Kuule, teki peab niitma, aga kogu aeg on nii palav, et ei taha sellega üldse tegeleda. Nii, mis me siis sõitsime 19 kilometrit või? Ei taha. 15 kilometri jäkali. No, et järunda, 44 minuta jäkali seda mesta, kide mõel, kide stajal ta. Ei taha, stranna. На руке у меня написано 253,7. И этот показывает 397. Как будто бы мы ехали почти 140 километров, 139 километров по этому дисплею. Километраж? Врет вместе взятый, как Кирилл Кундяев и Путин, все вместе. И все этот путинский, и Коношенко тоже, вот этот. Врет как троем такое вместе, так много показывает. Что про этого проезд считать? Да нет. Да нет, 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 такого быть не может. Я не поменял ничего здесь, чтобы тут другие и шины даже не может даже. Ну вот хорошо, у меня шины держатся лучше. Ну, как обычные резины, они же мягкие, они, может быть, ниже что-то.
Но не такого большого разницы не может приходить здесь. Этот. Так. Все, я имею в виду, что я имел в виду, что параметры контроллера я так много не менял. И я менял только так, степень, у нас этот, все. Степень этого ассистента. И поставим и попробуем. Это зарядить. И завтра утром попытка. И как раз я сделаю эти видео, что этот бесконечный тест поездки. И как раз это все. Проклятик, что же тяжелый такой. И это да, этот бесконечный. И этот. И эту можно назвать эту поездку, можно сказать, что бесконечные 10 поездочки продолжаются. Нет. И следующий день... Возвращение тестовых поездок. Как этот? Возвращение бесконечных тестовых поездок. А теперь так тихо, что ничего даже не двигается. And it's now it's so quiet. In here we see after that small rain what in here was. Yes, it's land needs more rain. It was nothing. Nii. Olgu, lõpetame siis vist ära ka. Nii, meelde tuletuseks 101 kilomeetrit sai maha sõidetud. Итак, чтобы не забываем, 101 километр ехали с этим аккумулятором, но странная динамика была, что первый потерял 40 километров, потом на 55, второй столбик, третий столбик потерял как-то было 60, и от 60 то потом было 83, по-моему, когда потерял этот, и от 83 до последнего, но я уже до конца не доехал, можно сказать, что 17 километров. Я же не до конца не доехал этот. Все равно, это 25 ампер час этот аккумулятор. Надо повесить по весам и все, тогда... Да. Дело в том, что это хороших условий сегодня была поездка. Только асфальты такие. Но да. Вообще-то да. Если был бы 35 ампер час, то я не знаю, куда я вообще ехал с ним. And if strange it, if I lost the first section, it was 40 kilometers. The next section where I lost when it was a distance is 55. And yes, it's a difference, it's 15 kilometers. But the third section, I have lost that it was 60 kilometers. It means after the 5 kilometers. And after that, the four sections, I'm lost in the, it was in the 83 kilometers. And in the end, I was riding, no, I can say it's all right, we riding it's 100 kilometers. And I'm not, it was a battery, but it's not zero. I'm turn off, it's enough. It's not a good idea to ride to the end. It's riding slowly and it's all. And this was not interesting. Ja siis nii, võtame uuesti kokku veel. Et 40 kilometrit oli siis see, kui sai siis see kui sai siis esimene tulba kaotasime ära. Так, не надавить на эти поворотники. Нет, не давливает этот. Все хорошо. Esimese tulba kaotasime ära siis, kui... Esimese tulba kaotasime ära siis, kui... Powerbank. Esimese tulba kaotasime ära siis, kui sõitsime 40 kilometrit. Teise tulba... siis kui oli sõidetud siis 55, ehk siis vahe on 15 kilometrit.
Ma kolmanda tulba kaotasin ära kiiresti, kui oli sõidetud 60 kilometrit, mis andis mulle väga sellised halvad eelaimdused, et kohe-kohe kustub kõik ära. Siis edasi sai sõidetud ju vist 83. Kilometrini. Mis on väga veider ja siis kadus ära see üks tulp. Ja siis viimase tulbaga sõitsin veel, ma mõtlesin ka, et ma ei sõida enam taga kuhugi. Küll ma siin oletasin, et kuskil seal Emajõe silla peal või Kardla tee otsa peal või kuskil niiviisi. Ei. Sai veel isegi kuidagi Ilmatsalus, sa isegi rõhus sai läbi sõidetud. Viljandi poole keeratud, Ulila poole sai keeratud ja siis mis selle bussipeatuse nimi oli, mul on juba meelest ära läinud. Aga ma tean, kus see bussipeatus on ja ma saan Google Mapsi pealt vaadata, mis tegelikult see läbi sõit on. Idak. Pra Google Mapsi ja ma kuulen, et istviidil nab Madrid, kolka, et praiest põla toetava autobusnava stansia and by in the Google Maps I can show that is a real mileage was. I know that bus stop and I know where we're stopping. And yes, the batteries lost the power and it's not a good idea to ride this more and to the end it. Now, that's all. That's it. Mosquitoes are flying and starting to suck blood.